Привет, армия! Сегодня я представляю вам видео, полное радости, нежности и сюрпризов. Потому что да, наши любимые Titi Times вернулись. И когда я говорю «вернулись», я не имею в виду, что они создают драму. Они вернулись, чтобы поделиться общением Titi Times, которого нам так долго не хватало. И здесь, как я всегда говорю, все дело в терпении, в тихом ожидании. Потому что рано или поздно они всегда возвращаются, чтобы подарить нам любимые моменты. Как будто мир стал слишком шумным, но среди всей этой суеты Чингук и Тэхён всегда находят способ вернуться друг к другу. Неважно, насколько велика сцена, сколько сотрудников их окружает, или насколько плотным был график BTS в период их расцвета. У этих двух молодых людей всегда есть притяжение. Невидимое притяжение, которое возвращает их друг к другу. И что больше всего бросается в глаза, так это то, как Чингук так внимателен к Тэхёну. Его взгляд никогда не блуждает. Чингук из тех людей, которые могут быть немногословны. Но его поступки говорят гораздо громче. За блеском сцены, вспышками камер и овациями миллионов армий по всему миру. Есть одна история, которая всегда заставляет сердце трепетать. История Чингука и Тэхёна. Два имени, которые, когда их соединяют, мгновенно вызывают долгие разговоры, смех и даже слезы радости. Для тех, кто следил за историей BTS с самого начала. И теперь все больше и больше моментов показывают, что Чингук действительно не хочет делить Тэхёна ни с кем. Это не просто слух, это не просто фанатская версия. Есть что-то настолько реальное, настолько сильное, настолько глубокое. Как будто только они вдвоем понимают значение этой близости. Через эти короткие моменты, запечатленные на камеру, мы становимся свидетелями отношений, которые развиваются тихо, но кажутся такими реальными в их глазах и в том, как они относятся друг к другу. Где бы они ни были, на сцене, за кулисами или во время прямой трансляции. У Чингука всегда особый радар для Тэхёна. Камера может быть сфокусирована где угодно, но внимание Чингука всегда возвращается к этой фигуре. Армии часто шутят, что у Чингука есть два режима существования. Режим 1 – нормальный. Режим 2 – где Тэхён? Что он делает? Кто к нему подходит? Самое удивительное, когда Тэхён занят разговором с другим участником. Камера ловит Чингука, тайно наблюдающего. Как будто недовольного, когда Тэхён проводит слишком много времени с кем-то другим. Не злого, не вспыльчивого. Но достаточно ясно, чтобы армии сказали: «Чингук, у тебя такое недовольное лицо». И да, это не единичный случай. Есть вирусный момент, ставший легендарным. Тэхён разговаривает с сотрудником во время перерыва в репетиции. Они кажутся близкими и теплыми. А Чингук стоит всего в нескольких шагах позади, с бесценным выражением лица. Как будто размышляет: мне пойти и увести Тэхёна, или сделать вид, что ему все равно? В конце концов, Чингук выбирает наиболее чингуковский вариант. Он медленно подходит. Он подходит ближе к сотруднику. И, наконец, очень деликатно прерывает разговор. Коснулся руки Тэхёна и сказал что-то, что рассмешило Тэхёна. Сотрудник небрежно отступил. Чингук выглядел гораздо спокойнее. Тэхён явно наслаждался вниманием. Армии не могли сдержать крика. Их отношения стали такими глубокими благодаря тому, что Чингук, известный своей молчаливостью, перфекционизмом и непростым на откровенность человеком, становился самой мягкой версией себя рядом с Тэхёном. Начиная с того, как он обнимал Тэхёна за плечо без разрешения. Обнимал Тэхёна за шею сзади. До небольшой привычки трогать руку или волосы Тэхёна без причины. Все это указывало на одно. Тэхён был его домом, где он чувствовал себя в безопасности, где он чувствовал себя понятым.
А когда кто-то становится твоим домом, естественно, становится трудно с ним делиться. Арми наверняка помнит, как Чингук вел прямую трансляцию. А Тэхён внезапно оставил комментарий. В одно мгновение вся атмосфера трансляции изменилась. Чингук, который изначально был расслаблен. Он тут же широко улыбается. Его глаза блестят. И тон смягчается. Всего один комментарий Тэхёна может изменить Чингука. Словно кто-то щелкнул выключателем. Фанаты даже говорят. Когда появляется Тэхён, Чингук мгновенно превращается в милейшую версию себя. А когда Тэхён присоединяется к трансляции, игра окончена. Чингук начинает поддразнивать, шутить. Но также и защищать. Как будто говорит миру. Он здесь, со мной, это его место. Именно это делает все таким милым и загадочным одновременно. Они никогда не делают громких заявлений. Никогда не устраивают драму. Никогда ничего не подтверждают. Но показывают все своими действиями. И одна из самых очевидных вещей – это когда Чингук чувствует себя некомфортно, когда Тэхён проводит слишком много времени с другими людьми. Это не негативное собственничество. Это скорее глубокая эмоциональная близость, которую трудно заменить. Некоторые называют это ревностью. Арми называют это любовью. И любой, кто видел этот момент, сказал бы: их любовь настоящая. Почему Чингук такой? Возможно, дело в том, что их отношения строились так долго. Такие искренние и теплые, что Чингуку трудно видеть Тэхёна вдали от себя. Даже на несколько секунд. Тэхён – его лучший друг, его партнер. Тот, кому он доверяет. И тот, кого он очень любит. Так, что это трудно описать словами. Поэтому, когда Арми говорят, его любовь настоящая. Это не просто мем. Это сводка сотен моментов, которые показывают, насколько дорог Тэхён Чингуку. И самый запоминающийся момент – тот, который до сих пор лишает дара речи миллионы Арми. Это было, когда гигантская концертная сцена наполнилась светом. Когда море Арми бомб сверкало, словно звезды в ночном небе. Тэхён вышел на правую сторону сцены, чтобы поприветствовать фанатов. Остальные участники были заняты своими партиями. Но Чингук, он не мог отвести глаз от Тэхёна. Его плечи медленно подвигались, его шаги последовали. Без причины, без инструкции, без плана. Он двинулся в ту же сторону. Просто потому, что Тэхён был рядом. На фанкаме, который крутится, отчетливо видно, как смягчается взгляд Чингука. Не взгляд коллеги. Не взгляд партнера по сцене. Но взгляд того, кто не хочет терять близкого человека. Арми знали, Арми видели, Арми чувствовали. И молча одна фраза нашла отклик в сердцах многих. Любовь – это не то, о чем говорят. Любовь показывают. И, возможно, в этом и есть суть всего. Не нужны громкие слова. Не нужны публичные признания. Не нужны разъяснения. Потому что они создали то, что даже камера не всегда может уловить. Но сердце может прочувствовать это в полной мере. Тэхён и Чингук – не те, кто хочет что-то доказать миру. Они просто хотят быть собой. Они просто хотят защитить что-то драгоценное. Что-то, возможно, слишком священное, чтобы говорить о нем буднично. В конце дня, когда гаснет свет на сцене. Когда аплодисменты зала стихают. Когда снимаются все костюмы и грим. Остались лишь два молодых человека, которые всегда находят дорогу друг к другу. Потому что в конце концов, настоящая любовь никогда не кричит. Настоящая любовь движется в тишине. И настоящей любви не нужны доказательства. Она видна в том, как кто-то заботится о том, кого любит.
И если все эти моменты не любовь, если все эти взгляды не честность, если все эти знаки внимания не чувства, то как еще их назвать? Всем армии, кто ждет, верит и остается здесь. Помните одно. Времена ТТ на самом деле никогда не уходили. Они просто ждали подходящего момента, чтобы вернуться. И, как мы всегда говорим, в конце концов, они всегда найдут дорогу друг к другу. Потому что некоторым отношениям не суждено закончиться. Некоторым сердцам суждено остаться вместе. I won't give up till I'm on top, yeah. You know I'm always hard.